И.
Наша шея. Через стенку. Телефоне. Выше пятку, выше, поднимаем пятку. И сошли. Повернулись. Мальчики,
Лапки вниз. Вверх. Стороны вверх. Лапки вниз. Бедро крепкое. Даже не сворачивайся. Добряй вверх. Голова. Раз. Я не учила. Вытянуться на ноге. Тяните стопу. Вы делали с ударом. И сошли. Первая позиция. Шея длинная. Вверх. За носом можно спрятать. Дарина, дальше на ногах. Изворачивайте станок. Так. Еще вниз. Щекотки. Слушай. И колено вытяни. Не изворачивайся. Что с руками? И спокойно, спокойно. Тянусь кверху. Локти через первую. На левой ноге стою. Тянусь наверх на шею. Теперь голова. Носок поднимаю на колено. Держу бедро. Голова раскрыта. Спокойно. Рука крепкая. Даже рука. Раз, два. Носочек стараемся держать. Колено за ухо. В сторону еще колено. Ресница. Что снимается на станок? Резко. Тянусь кверху. И сошли. Повернулись. Колено вытянем. До колена поднимаем выше. Носок прижимается к колену не мягко. Макушка наверх. Чуть в сторону колена. И двигайте спину. Айс, шея. Заметили стопы? Встать. И сошли.
Открытый.
Поклон мальчик, пожалуйста. И раз шаг.
И